Того 08.2016 року, близько 21 години 30 хвилин на териконі 3 шахти міста Новолинськ був виявлений труп неповнолітньої Литкіної Катерини Сергіївни. На даний момент проводиться досудове слідство. Труп, направлений для проведення судово-медичної експертизи, встановлення причини смерті. Слідством перевіряються усі версії, всі можливі версії. І перевіряються особи, які можуть бути причетні до скоєння, до зникнення громадянки Липкіни, також до її смерті. Замучать таку дівку на смерть вбити. Це просто шок такий. Капітальний шок. Так як я її знайшов. сопротивлялась по-любому задранная футболка под самую шею под горло головы не было лица не было видно ну, вообще не ничего не было видно только волосами накрытое как как будто бы ее развернули в обратную сторону это было страшное зрелище положили ее как-то так, как бы одну ногу подогнул, как будто бы она просто там упала. Так. Но уже уже со словами судмедэксперта я услышал так краем уха, что лицо таки все таки и черепная это вот раздробленная, потому что я не трогал ее, я единственное что там ползал жук, я его силбаном сдул. Да, по моей тексте жуки ползать не буду. Ну уже было видно, что уже разлагалось. Mm -hmm. Потому что 10 дней это много. Честно скажу, я ее мог найти еще в прошлую среду. Я просто не смекнул, что именно туда, на терекон, на самый верх, можно было туда запереть ее. Я все обследовал вокруг да около, думал, ее где-то кинут в развалинах каких-то там возле третьей шахты, в траву, в ровы. Я даже проверял ставок там, смотрел или не, или не всплыла, потому что она там день-два и всплывает. Это было в среду в прошлую, это было 3 числа, днем я ее искал, обыскался все, мотобольное поле, все эти сараи всякие там, развалены, там где земля насыпана, там я смотрел, лазил, может думаю, где руку вижу, там присыпано. У меня просто есть такой дар интуиции, что я чувствую, что что-то не то. Что ее, она уже, я уже подозревал, что она не была живая. В среду 3 числа. Но доказать это было сложно действительно, потому что на все точки, на которых обрывается. Были расставлены в 6 утра, выездом за границу этих двух парней, на которых остановилось все. И доказать было очень сложно. Ну, ну и наша доблестная полиция этому, конечно, и посодействовала, потому что они все меня отговаривали, что это не убийство, не рубить паники, не рубить то, не рубить все. Им же не объяснишь, что человек чувствует, что это его родная дочь. Где и что, и кто мог. И что над этими вот, почему-то я эти факты понял, что на двух парнях обрываются следы. И все, и пропадает человек. Но, к сожалению, они раньше уехали, чем к ним пришли домой. Вот. Ну и не пойман, не вор, не доказали. К сожалению. Но я чувствовал, что не то. Я следил, смотрел. Я бы ее еще нашел в среду, в прошлую. Так как я, может быть, даже поленился. Может быть, как-то мне она уже просто отходила от души, что может быть ее выкрали, может она где-то действительно, я еще вот такую версию их полицейскую, что она гулять ушла, куда-то уехала, два-три дня, думаю, и придет. Я подождал. Появились слухи. Но мне не понравилось одно мнение одного полицейского, высказанного, я не знаю его имени. Он высказал такую вещь, за которую я бы ему точно начистил бы морду как бы он, она гуляет где-то. Он сказал четко. Она где-то погуляет и придет. Пообщался я с матерью одного из них. Очень неприятный был, неприятный был разговор. Она все не рассказывала, где ее детки и где моя дочь может быть. А всего лишь ски спрыгивала на то, что моя Катя гуляка. Она такая, всякая. Я не помню дословно тех слов, как, каких, потому что я был в шоке, как она мне начала на нее рассказывать. Никогда в жизни, сколько я ее знаю, не было такого, что она на два дня выключила телефон. Это раз. Поступила во Львов. 4 числа надо было ехать во Львов. Батя мой Ждал от меня звонка, и мы ввезли ее поступать, ввести документы официально. В Львовский институт. Один из них. Выбрать, выбрать должна была. Решил проверить этого Назара. Брат мне в этом помогал, потому что брат и тоже не мог успокоиться. Как так долго нету. А людей не берут за, за тормашки. А люди-то на них всю ответственность лежит. Последние. Потому что парень ее моей Кате рассказал, что переписку видел с этим человечком. И в переписке было написано, что она к нему должна идти было встретиться. Он так настаивал, чтобы он, чтоб она встретиться пришла. Начал почему-то признаваться в любви ей. Вдруг, хотя это уже любовь такая была со слезами два года назад. Она отплакала добре. Я помню это, в туалет закрывался. Я слышал. Брат его, вообще ее испоганил на весь интернет. Какую-то фото, какую фотографию ее с там, с обнаженным телом, но без бюзгалтере пустил по интернету. Хотя это, я считаю, это не сильно такое порочное видео, ну, фото. Это просто не всем можно смотреть на такое. Где он его достал, можно спросить только его, у этого брата. Получаю, получилось так, что вчера уже мои нервы не выдержали. Уже потому, что позвонила моя бывшая жена. Со слезами сказала, что была у какой-то бабки. Эта бабка выдала полную информацию, что было два парня молодых. Один высокий темный, другой низкий светлый. Разница в один-два года. Была машина светлая, маленького, маленькая, маленькая какая-то, или минивэн, или легковушка. И они ее вывезли. Сказала, вони ее вывезли. И сказала, вам всю информацию, говорит, или нет? И попросила, чтобы всю. Ну и баба сказала, что она уже не живая, уже холодно. Я, конечно, не выдержал, тоже потекли ручьем. Подошел мастер наш и сказал интересный факт. Где-то на сайте, он днем прочитал, какого-то комментария Станислава, он писав, а чому ви не шукаєте в районі 10-ї шахти. Там є такий червоний будинок, не встроєний. Ну, я сів на скутер і швидко поїхав на 10-ту шахту. А далі я нічого не знайшов там соответственно, на 10 й я облазив цілий час. Не знайшов. Ну і смикнув. Что такие надо искать там, где она живет. Что они далеко ее не повели. Зачем? Если можно это меньше свидетелей. Повели рядом на третью шахту. И я таки конкретно уже мне позвонил брат моей жены, тот, который мне помогал раскле... ну, расклейки делать. И он попросил, ну при... предложил свою помощь. Я не отказался. Мы встретились там возле третьей шахты, возле террикона. Он поехал по правую сторону. А я таки намылился на террикон, наверх, потому что я туда не заезжал. Я везде там был, все, был, все травы, все. Я специально поехал наверх на террикон. Облазил там все наверху. Иду и, и, и сам до себя говорю. Такое себе говорю. Прошу Господа, чтобы помог мне дать ребенка показал где, чтобы я его похоронил. И тут поднимаю глаза, а на самом чубочке там такой выступ каменный. Камни там и вот. Сидят два пацана, малых. Один такой вот маленький, он там вот как гуляет. Ну лет 10, а другой лет там 12-14 совсем. Рост там вообще перепад большой, один высокий, другой маленький такой, сидит невзрачный и едят чипсы. Я говорю, ребята, я извиняюсь, конечно, за нетактный вопрос, но вы не видели тут умершей девушки? Они посмотрели на меня, и, ну тот высокий не растерялся и почему-то не растерялся. Я у меня удивил. И начал говорить, вы знаете, тут дуже пахнет уже. Я залез наверх, к ним вошел, Действительно, я услышал запах, где начал уже думать, что я уже близко, сильно близко. Он мне начал говорить, что ему на днях приснился сон, который его и привел туда. Сприснилась женщина в черном одеянии, которая сбросила оттуда девушку молодую. И он мне показал пальцем куда. То есть не назад, не в сторону, а прямо туда. В ту сторону. А лице было там. Но ну, я так понял, что он показал с той стороны телекон, с другой. Но ну, я спустился вниз, потому что там стоит там такая э, низина чуть-чуть. И кусты, орех стоит. И кустов много, там еще какое-то дерево. Я э, спустился. Слышу они между собой. Говорят, давай-ка же ему поможем другий, давай. И они, можно мы вам поможем? Я говорю, конечно, добрый. Они спустились. Они пошли в левую сторону. Ну, и я пошел вправо. Никто не пошел прямо почему-то. Запах исчез, они сказали. Вот тут же запаха немая. И я вправо тоже запаха не услышал. Вернулись назад. А ну, кажу, почекайте, хлопцы. И я пошел прямо. Вот тот орех. Под тем орехом лежала моя дочь. Запах был оттуда. Я начал кричать не своим голосом. Я же такого не видел. Я узнал ее, потому что, ну, как может отец не узнать свою дочь? Это была моя патья. лежала. Уже жуки некоторые лазили. Я уже пробовал издувать, сбивать тех жуков, которые лазили под ним. Все Я начал кричать на все. А эти пацаны каже ой, скажем, нас уже не мая, все. И они просто тупо испугались, пацаны, и убежали, потому что они ну, представьте, в 12-14 лет увидеть мертвое тело девушки. А девушка у меня была красивая. Моя Катенька была красивая девка. Красивая, добрая. Никогда никому ничего не сделала, никого зла. Плохого никому не желала. Я ее так воспитывал, как своего сына. Я брал ее везде. С собой. Куда бы я ни ехал, на отдыхе, рыбалки, Футболы, я везде с собой ее брал по возможности. Бывало, что она ей не получалось, ну конечно это на самом деле. А так она была постоянно со мной.